Всем привет! Ну что, я снова в строю. Решил выехать сегодня на рыбалочку, на налимчика. Вот к такой вот речушке небольшой. Никого здесь не было еще. По крайней мере, 2, 3, 4 дня назад снег шел. Хотя лунки было бы видно, если кто-то был. Будем пробовать здесь. Сейчас я тут пробурю пару лунок, наведу глубину, определюсь где что и поставлю палатку. Ну а там дальше будет видно. Будет клевать, не будет. Ну как-то вот так, друзья. Погнали. Вот так вот я, короче, тут расположился. Переехал в другое место. На том месте оказалось сильно мелко. Пробурил. Там 2 или 3 лунки, посадил ножи. Короче, голимый песок со льдом. Ну и глубины там 10 сантиметров ни о чем, короче. Переехал на другое место. Расположился, уже сел. Кто помнит, раньше пользовался газом, китайским феном, этим печкой. Сейчас я сделал себе дровяную печь. Короче, вот как-то так. Все четко. Только вот с разделкой немного надо что-то еще подумать. Так, в принципе, жарит нормально печь. Удочки я уже закинул, 2 штуки. Начнем рыбалочку, дорогие мои друзья. Ну все, погнали. С печкой вообще само то. Тепло, даже жарко. Ничего не стучит. Мне нравится. Была поклевочка одна. Есть. Хороший. Стой. Сейчас мы тебя сразу прикумарим. Упс. Хороший налетчик. Друзья, трофейчик на сегодня нормальный. Около 6, наверное, есть. Взял на такую вот штучку-блестючку, мигалку. Животы грязные, кстати, у них лежат. Давление у нас высокое, 778 где-то было сегодня. Ну вот, начало положено. Уже радует. Уже радует. Опа. Есть. Еще один. Тоже такой. Килограмма, наверное, 3 будет. Палку не занес. Пойду палку занесу сразу. Тоже нормально. Оп-оп, оба-оба.
Господин, ты что, сожрал, что ли? Друг. Да что там такое-то с тобой? Воткнул. Есть. Есть. Ну, ерша посадим. У нас хватает еще. Сколько тут? 2 штуки осталось. О, поклевочка была. Оба. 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 Так, так. Да тихо, что ли? Во рту. Нормуль. Ау. Нормуль сегодня. Ой. Стопы. Стопы. Ну вот, друзья, буду заканчивать сегодняшнюю рыбалку. Времени уже много. Поклевал сегодня на лим. Хорошо. Улов у нас сегодня вот такой вот. 5 штучек. Первый вообще вон он, гигант. 6 будет стопудово, даже побольше. Ну и вот еще один тоже большой. Ну, в общем, отрыбачили. Отлично все. Печка. Просидел я сколько? Часа, наверное, 3-4. 2 закладки в палатке. До сих пор тепло. Вот еще после второй закладки сколько углей. Шает потихоньку. Сейчас открыл совсем, чтобы угли все прогорели. Сейчас они быстренько догорят, открыл. И буду собираться сейчас домой. Потому что времени уже много. И кушать уже хочется. Ну а с вами я прощаюсь ненадолго. Был тут перерыв у меня небольшой. Но это все поправим. До новых встреч, друзья. Всем пока. Счастливо. Кому интересна печка, кстати, делаю ее сам. Трубы тоже сам делал. Ну, в общем, пишите, расскажу. Трубы вот какие. Как Алиэкспресс почти. Только в 5 раз лучше. И печка тоже в 5 раз лучше.